Здорово, ребятухи, с вами Андрюхи. <laughs> Новое ну, приветствие, как? Ну, у меня вообще было, было приветствие, но ну, не было. Я с ним вообще никогда не приветствую. Как я с вами Андрюхи, сегодня мы будем играть в GTA Online. Только я не могу играть в GTA Online. <laughs> Потому что на меня на плейстике третий. Третий, черт побери, как записать на плейстике третий. Так. смотрим. Короче, мы будем играть с Game.com. Ну, сэр Сэр. Хорошо, сэр. Посмотрим, что у нас есть на игре Happy Wheels. Конечно, дед на коляске, конечно, самый крутой дед на коляске. Что спрашиваете? Happy Wheels 2. Happy Wheels 5. Хэппи рум вообще. Я хочу хэппи Я хочу хэппи рум. Счастливая сейчас хэппи рум. Сейчас, подождите, я не очень в английском, но сейчас разберемся все. Хэппи рум это хэппи. Что такое хэппи рум? Русский, конечно. Я в английском не очень. что такое хэппи Как-нибудь это все пропустить, я как бы теряю время сейчас. О, не, да, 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 да. Играть. Это твое первое задание. Это мне надо. было так легко пони. Круто, лепи сюда. Отличное место. Ну ладно. Ни хрена себе. Угу. <связь> Давайте знаете, что попробуем? Вот он взрывается. Боком вот пружина. Так вот. Так, дальше берем шипы. На стенах их нельзя вешать, правильно? А, их на стенах как раз можно решить так Вторая сюда еще бокам поставим так смотрим что у нас будет с этого раз два три Ч, все окей Давайте еще раз попробуем. Так. Здесь шипы. Хорошо, я помню свою ошибку. То же самое делаем Так, ну все, у нас вообще ноль денег. Отлично! Так... Минус сколько стоит? Не ничего невозможно сделать, поэтому заново. просто. Не, блин, мне меня... в смысле. А, -а, а, я понял, нам нужно либо сюда шипы, либо либо сюда пузыри. Сюда пузыри неэффективно. А так. Они ничего не дали? Что делать-то? Что делать я не умею. Так. Ты должен вправо почему-то не хватает эти шипы надо продать вот эти шипы давайте их продадим и, и здесь либо мину либо живу но тогда мне шипы не хватит я не знаю, что здесь нужно делать. Наверное, минут вот здесь поставлю. И давайте попробуем так вот. Так, давай. Так, потратим вот шипы. Еще не играешь, ничего не делаешь. Вот. Что делать? Ничего себе, ничего не делается. Долбится об стену Ой, круто. И давай. Отлично, новое, новое оружие. Блин, теперь у нас есть пружина левая и пружина правая. 14 денег за раунд для арбалетча. Ну что с арбалетом делать? Прокачка орудий нельзя прокачать. Ладно. Давайте по старой схеме. Так. Все идет по плану. Все прям Что-то мне не хватает. А, о, на прекрасном место минуту поставил. О, ты блин. Блин, давай на мину! Прыги на мину, дурачок. Не хочу на минути. Ну хотя бы на шипу и тогда. О-о-о! сейчас на минус! Отлично, но... Ну, почему мы сделаем. Вот эти шипы мне вообще не нужны. Вот вообще они не в тему. Как их продать? Люди, я как-то продавал. А, вот. продаем шипы. Вместо этого ставим здесь пружину. Нет. А где нужно? Ставим еще там шипы, я придумал. Берем шипы. Где шипы? Отлично. Не знаю, что произойдет. О, он на средний попал. Вау! Это мне больше нравится. Не, он не накололся на эти мины. Значит, вот эти мины мы продаем. А что мы делаем? Мы берем, садим мину здесь. Раз минус. Два минус. Так. Смотрим, что происходит. Так, мы на средний. Сюда. И потом он должен еще на так, Если она обратно вернется, Ой, Надо еще здесь где-то шипу поставить, я не знаю, как это делать. Чего, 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 чтобы прокачать орудие. Это прокачаем арбалет. А сколько вообще стоит арбалет?